Volkswagen Golf с мотором 1.6 BSE обратился с проблемой того, что двигатель периодически работает нестабильно, обороты холостого хода снижаются, мотор глохнет, загорается чек. В блоке управления двигателем соответствующие коды неисправностей присутствуют, пропуски воспламенения по всем 4 цилиндрам. Диагностика осложняется тем, что проблема эта у клиента проявляется 7 раз за 3 месяца. Зная больные места этого мотора, демонтировали высоковольтные провода со стороны катушки зажигания и увидели там следующее. Контакт катушки зажигания окислен чрезмерно сильно, что может приводить к нестабильной работе двигателя. Так выглядит исправный контакт.